Ребята, всем привет! Сегодня мы находимся на аэродроме Логиново в Екатеринбурге. Полетим на этом замечательном вертолете Робинсон Р-44 в Новосибирск. По пути сделаем дозаправку в Омске. По топливу у нас 180 литров в основных баках и еще в канистрах с собой 120 литров. По пути в Омск будем подсаживаться где-нибудь на полянке и переливать топливо с канистр в вертолет. Погода отличная, но будет встречный ветер, и поэтому сегодня будем лететь долго. Вот у нас очень-очень много насекомых на вертолете. Помыли стекло вчера. Вот на мачте тоже прям дофига насекомых убитых. Разрешите занимать исполнителя перед ротами? 06396, контрольное весеннее, перемещение на исполнительный. Контрольное весеннее, перемещение на исполнительный, 396, выполняю. Заходим в зону в районе 4, разрешите проходом 20 правая, далее 90. Выполняйте. Выполняйте, 25. Взлету готов. Взлет разрешаю, 06396. А взлет разрешили, взлетаю, 396. А 396 взлет произвел в наборе 1000 футов и далее по маршруту Омска. Выполняйте, 06396. Выполняю, спасибо за управление, всего доброго, до свидания. До свидания. Урал, информация, добрый день, 06396. 06396, Урал, информация, добрый день. Здравствуйте, 06396, произвели взлет с Логинова, откройте, пожалуйста, план. Взлет был 28 минутой. Следуем на Кусеп, выход из зоны в 15 минуту следующего часа, 06396. Пойдем на 1000 футов. 06396, Урал, информация, я вас понял, QNH района 1024 до выхода из зоны. И подскажите, высота выхода какая у вас будет? 1024 на приборе, высота выхода будет 1000 футов, 06396. Еще раз, сколько высота? 1000 футов. 1000 футов, хорошо, вас понял, до выхода из зоны. И если вас не буду слышать в районе Кусева, будете работать курган вышка 120,3. Не услышим до кургана вышкой 123, 06396. Scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning. Не успели вылететь, уже садимся. Вот такие черные выжженные поля после лесных пожаров. Решили просто подсесть, посмотреть. Прямо как на вулкан Толбачик садимся. Толбачева. Так вот вся трава прям выгоревшая. Осмотр после пожаров. Running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left-hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong. Is this movie that I think you like? This guy decides to quit his job and heads to New York City. This cowboy's running from himself. She's been living on the highest shelf. Вот такое черное поле выжженное, прям как Толбачик. По Екатеринбургу, по Кургану. В этих местах были сильные пожары несколько недель назад. Вот по всей России по новостям передавали. И вот, видимо, шел огонь и сжигал. Вот так прям все, черная выжженная трава. Это, видимо, муравейники. Сквозь нее пробивается новая трава. Летели мимо, подсели, посмотрели и сейчас полетим дальше.
молодцы, расслышать. Удачного полета. Спасибо, удачного полета. Уже с Красноярска списали в Москву, возвращаемся обратно. А мы наоборот с Москвы сейчас летим на Камчатку, тоже на Робике. А ночевать будете в Поповке? Нет, мы сейчас в Поповке, заправка дальше на Новосибирск. Вот так вот узнали в полете. Другой летит сейчас тоже вертолет и нас узнал. Забрались маленько повыше, летим на 600 метров. Сейчас в Курганской зоне летим, лететь будем очень долго. И у нас проблема, это встречный ветер. Где-то около 30 километров в час дует. Вот у нас путевая скорость относительно Земли всего 160 километров в час. Так, летим, сейчас уже деревень поменьше стало. Вот. До Екатеринбурга, конечно, было очень интересно лететь. Куча деревень, куча всего. Вот у нас опять все в мошках. Вот он у нас Екатеринбург город. Аэропорт Кольцово международный. Вот он. Ночевали мы на аэродроме Логинова. ДОСААФ — это, кстати, один из, наверное, самых живых аэродромов досаафовских у нас в стране. Потом на точке Кусеп мы вошли в Курганскую зону. И сейчас вот идем по Курганской зоне и будем проходить через точку Пимак, которая находится в 20 километрах от границы с Казахстаном. Дальше у нас Омская зона. Омск, на аэродроме Поповка. Дозаправимся, попьем чай и полетим на Новосибирск, скорее всего. Вот, в Новосибирск прилетим уже будет поздно, наверное, вот, потому что сильный встречный ветер. Вылетели поздно, плюс еще всякие посадки будем делать. И вот, ну, совокупность таких факторов приводит к удлинению полета. Приложение Винтускай. Сейчас посмотрим ветер. Вот из Екатеринбурга, вот Омск, Новосибирск. Смотрим на 500 метров, он у нас немножко боковой. Почти штиль по прогнозу на 750 встречно-боковой. Так, 1000 метров немного боковой. Вот 2000 можно нажать. 2000 тоже немного боковой. Ну-ка, 3000. О, а на 3000 Нормально? почти штиль или... Набираем 3000, да? Да нет, тут на самом деле эти прогнозы. Будем на глаз щупать. В общем, прогноз не совпадает. Сейчас летим на 700 метров, а ветер все равно встречный. А по прогнозу... Ну да, он так по прогнозу есть, что чуть-чуть встречно-боковой. 06396, полет проходит нормально? Полет нормально, борт в порядке, 06396. 06396, и подтвердите, Пимак рассчитывайте 0900. Нет, Пимак 940. Пимак рассчитываю 940, 06396. 06396, вас понял. Пимак рассчитали 940. Контрольную связь с вами ожидаю 8 часов 45 минут. 06396, поправка, Пимак пройдем в 9 часов. Нам подсесть не нужно еще. 06396, вас понял. Пимак рассчитали в 9 часов. Контрольную связь с вами ожидаю 8:45. Контрольная 8:45 до контрольной связи 06396. Решили поснизиться, лететь прям над таким озером, на бреющем полете. Мне кажется, не озеро, это болотистая местность. Ну да, озеро, лебедь, болото. Он лебедь плавает один. Да, вот, кстати, лебеди. Он в нашу сторону на перегонки Вот пошел. Да, так вот на вертолете вид спереди отличный, вот так летишь, смотришь, как в телевизоре. Пониже Панорама маленько. 360. Ой, у нас скорость, смотри, 170 Выросла, да? километров в час, да, уже получше. Все, давай, О, четко. пошли на бреющем, только аккуратно. Ну, только комаров собирать будем сейчас еще больше. И все. Ну да, да, и Ну, нам там скоро пофиг. нужно будет делать посадку для дозаправки. Вот видите, у нас в дополнительном баке, который сверху практически пустой, в основном там тоже минут на 40, то есть, ну, в течение часа. Главное, чтобы у нас 1,5 часа не было вот такой вот херни сейчас. Чтобы мы в болото не садились, не заправлялись. Ну, кстати, да, это точно. Это верно подмечено. Ну, А в тут принципе, впереди, кстати, много было. А вот будет скоро дорога через
Ну, вон, в принципе, 20. на горизонте есть лес, поэтому я думаю, Через сейчас 20 минут будет дорога, да, там где-нибудь подсаживаться. рядом с лесом подсядем. Да, то есть вот такая философия полета на вертолете, то есть летишь никуда, ну, не торопишься обычно, но если это, конечно, не наш случай. Подсел где-нибудь что-нибудь, попил чай, подумал о жизни, да, Сань? Да, достань, кстати, там есть прикольные штучки, такие палочки. Покушаем. Давай, все у нас. Все, мы уходим на обеденный перерыв. Бортовое Включаем питание. вам красивые виды под музыку, а вы наслаждайтесь этим видом, а мы пообедаем. Есть. Приятного нам аппетита! Нашли живописное озеро, сейчас посядем для посадки, заодно вот пообщаемся Может, уха у них будет. с рыбаками. Подсели рядом с озером. Сейчас вот будем переливать топливо из канистр в баке. Иначе до Омска мы просто не долетим. Там вот двое рыбаков рыбачат. Небольшой ветерок, волны на озере, шум воды. Прекрасно. Да, и прям холод от воды, а то что-то жара какая-то. Летели. Помоем стекло от мух. Оно все опять в насекомых, конечно, просто караул. Вот она, система перекачки наша. Курган вышка 06396. 06396, Курган вышка. Все нормально. 06396, Пимак считаю в 9.45. 06396, вас понял, Пимак считайте 9.45. Вам для информации, южнее вас 04366 идет, Робинсон 44. На Омск Пимак рассчитал в 10.00. Информацию в борту принял, а Пимак доложил 06396. 4366, Курган вышка. 04366, отвечаю. 04366, вам для информации, севернее вас следует 06396 на 300 метров, однотипный, Робинсон 44. Пимак рассчитал в 10, поправка в 9.45. Информацию по борту получил, и я рассчитываю Пимак 9.53, 04366. Окрас 06396 приняли, 04366 рассчитывает Пимак в 9.53. Приняли 06396. Борт 06396, аэропорт 1688. Давление 1022 у вас будет и расчетная 50 миль от Томска, сообщите. Аэропорт 1688. 10-22 на приборе. Прибытие в Поповку в 11 часов. И борт 06396, давление 1020. 10.20 на приборе, 06396. Омск подход, аэропорт 1688, прибытие Поповку в 11 минут. В 11 часов. 11:00 к UTC. А так он горит сейчас, слышь, смотри. 06396, и когда ближе к Омску подойдете, попробуйте связь на этой же частоте установить еще раз. Отлично. Да, хорошо, спасибо за информацию. Попробуем связь установить 06396. Вот так через Аэрофлот передали сообщение для диспетчера. И вот у нас впереди такой большой лесной пожар. Сейчас его слева будем облетать, обходить.
06396, добрый вечер от экипажа. Следуем к вам, посадку считаем через 8 минут и стоянку с дозаправкой 1 час. 396, круг свободен, ветер у земли 45 градусов, 6 метров. Посадку разрешаю к красно-белому зданию ТЗК. Информацию принял. Посадку разрешили 06396 на удалении 2, доложу. 06396, связь по направлению установил. Далее работаю с поповкой. 06396, со мной работайте, подход поповки доложить. Принял. Прибываем в международный аэродром Поповка. Это шутка, что это международный аэропорт Поповка, вот. Значит, что-то мы летели прям очень долго, получается, летели мы часов 7, нет, где-то 6 часов, сколько было, 2 или 3 посадки? Ну, мы там еще кружили, пожар снимали же. 2 посадки, 2 да, посадки то есть было, что-то, короче, да, вот так. Опять идем с большой задержкой, опять был встречный ветер, и есть сейчас и дальше будет, вот и Новосибирск будем по темноте, видимо, уже прилетать. Нормально, поснимаем ночью контент. 06396, ветер у земли 45 градусов 4 метра, круг свободен. Снижение на ВПП курсом 220, посадка в районе РД Браво, далее руление по воздуху к красно-белому зданию ТЗК. Информацию принял. Руление к ТЗК после посадки 06396. 06396 на посадочном курсе Поповка. Посадка через минуту. 396 понял, посадку земли доложить. Посадку земли доложу 06396. Вот аэродром Поповка, еще 6 лет назад здесь было голое поле, а сейчас вот такая длинная полоса, километр. Ангары, движуха идет. Самый быстро развивающийся аэродром в стране. 06396, посадка Поповка, стоянка 1 час. Понял. 396 зафиксировал посадку, у вас промежуточная? Так точно, промежуточная посадка, далее Новосибирск. Аэродром Поповка, заправляемся. Сейчас вот снова будем заливать канистры, чтобы по пути в Новосибирск подсесть и перелить их в основные баки. Погода отличная. Так, заехали на ужин-обед. Это у нас ребята, кто рядом с нами летели, тоже на Робинсоне. Ну, не обогнали. Сейчас поели и летим дальше. 06396, расширите контрольное весение и перемещение на исполнительный. 36 выполнять контрольное весение. Выполняю и занимаю предварительный. Так, ну что, вот так пообедали, съездили, заправились и летим на Новосибирск. В Новосибирск уже прилетим поздно, с закатом. Это вот Александр, Саша, владелец аэродрома. Огромный ему привет передаем. И вот там сидели, отдыхали ребята, Александр и кто-то еще, двое, им тоже привет. Вот, Саня машет рукой. Вот такой замечательный аэродром. Вот Людмила, жена Александра. Сейчас вставим фото, как был аэродром 6 лет назад. Вот там ангары, смотрите. Дома, тут все жужжит, летает. 06396 занял предварительно, решите занимать исполнительный извет. 396 занимайте исполнительный. Занимаю исполнительный. 06396 извет готов. 0396, взлетайте, хорошего полета. Спасибо, взлетаю. Омск, круг 06396. 06396.
06-396, взлет Поповка произвел в наборе 1500 футов и по маршруту Новосибирск. 06-396. Я уже поговорил с региональным. Набирайте пока безопасно. По дальнейшей 1001 гигапаскаля. 1001 гигапаскалей установил точку, следующую уточню, доложу. 06-396, подскажите, а можно надо напрямую на Калачинск на привод? Там же не в работе сегодня запретная зона УНР 1280, которая... 06-396. Возьмите курс на Кормиловку. Сохраняйте безопасно для команды. Курс на Кормиловку взяли 06-396. 396 и вам встречный, Папер 28, на 300 метров следует на Поповку. Приняли 06-396. Вот он, встречный борт. Прошел. Вообще нас видел, интересно? Или за капотом ничего не видно? Ну, друзья, вот такой встречный борт пролетел. И вот он, слева у нас Омск. Можно было бы пролететь через центр, но времени в этом... 396 и сообщите Кормиловку расчетную. Кормиловка по нулям 06-396. 396 записал по нулям. И на какой высоте планируете? 1000 футов 06-396. 3148 гольф. Круг понял, набирайте 300 метров ПВП. Набираем 300 метров ПВП 06-396. Решили лететь на маленькой высоте, радиосвязи нету, все равно общаемся с диспетчерами по телефону. Через где-то 1,5 часа уже сядет солнце. В Новосибирск мы прилетим где-то через часа 2-2,5 и уже по сумеркам будем заходить на посадку. Так вот летим над полями, небольшие лесные массивы. И вот так еще часа там 2, наверное, нам лететь. И вот у нас топливо в баках по половине. Сейчас там чуть попозже подсядем, перельем с канистр и уже полетим дальше. Солнце садится, нашли красивое озеро, это, кстати, Чины. Вот сейчас подсядем, перельем в очередной раз канистры и полетим дальше. О, у него, смотри, голубое, Да, потом да. фиолетовое. Ну да, прикольно. Вот туда прям этот. Да вот сейчас вот здесь вот на дорогу прям сядем. О, прям на газончик здесь. Оп. Только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем. Помыли окно, в очередной раз помыли 2 фары. Солнце уже практически село, и сейчас по ночи уже будем садиться в Новосибирске. Штиль вроде бы у земли на высоте, ветер тоже должен стать чуть поспокойнее. И надеюсь, хотя бы километров 180 в час мы полетим. Вода как стекло. Высота у нас 90 метров. Слева закат, и мы сейчас летим от заката, к сожалению, темнеть будет быстрее. Да, закат, конечно, бомба. Поэтому в нашем телевизоре будет темнеть спутниковый трекер.
а ОП-трекер шлет смс-ки, все по инструкции. И нам осталось до Новосибирска еще 1,5 часа. Ветер почему-то также снова дует в лоб. У нас 150 километров в час сейчас всего. Смотри, сколько людей есть в контенте. Ё-моё. Да, вот спала. Так. Ну что, друзья, у нас темнеет, вечереет. Вот так, приборчики светятся. Переходим на приборный полет. До Новосибирска нам еще чуть больше часа. Да, вот поднабрали высоту, высота 700 метров, скорость 160 километров в час. Продолжает дуть встречный ветер. Но здесь уже нормальный ветер, по низам он был сильнее. У нас скорость была 140, а здесь 160 уже. Как бы есть показатель хороший. Связь с диспетчером только по радио, вот отзвонились, все нормально. По телефону. А сейчас записать томская информация, получается один. Это да? первый сектор, да, информация один. У нас штатная подсветка приборов. На робике можно ее вот так, то есть прям либо ярко сделать, либо затемнить. Мы сейчас ее подзатемним. Вот, чтобы ярко не светило, а то короче, так комфортнее лететь с минимальной яркостью. Там это можно объяснить с научной точки зрения, но у меня что-то уже голова совсем не варит, друзья. До Новосибирска нам осталось еще минут 45-40, и скорость у нас 140-135 километров в час. Ну, это жесть, конечно, полная. Значит, по топливу у нас больше половины баков. Это примерно час 45, так что у нас остаток топлива. Придем с остатком топлива на 1 час. 396 понял, 500 метров ПВП вам разрешаю, вход в мою зону по 1007 гектопаскалей QFI. И установите сквок 5272. 5272, сквок 1007. На приборы вход в зону разрешили, доложим 06396. Сейчас посмотрим, как ходит конус винта на Робинсоне. Включаем фару. Опа, вот он. Подожди, сейчас появилась метка как за концовкой лопастей. Поехали вперед-назад. Видно, как гуляет конус винта относительно вертолета? Да, только смазано все. То есть мы эту тарелку можем наклонять в любую сторону. Наклоним ее вправо, полетим вправо, влево. Вот, и вот мы можем наблюдать, как это делается. Вот я ручку сейчас взад-вперед двигаю. Еще раз. Лево-право видно. Вот, зад-вперед. Тык-тык-тык-тык-тык. Да. Ночные уроки. Вот даже от фары видно след. 06396. 06396. Наблюдаю вашу отметку, сквок 5272. Вам точка Едико знакома? Она слева от вас, курс 085. К сожалению, не знакома. 396, понял вас. Курсом на Федосиху идем. 396. Хорошо, жду вас в районе точки Ипкис. Точка Ипкис. 06396. Ну что, друзья, это уже прямо темнота. Темная темнота. Темная ночь. Ну, конечно, вживую чуть получше видно. ПВП но есть. На айфоне прям мрачно. Да, приборы мы позатемнили, то есть мы можем вот так их сделать. Опа. Просто можно вот так еще сделать. Опа, у нас вообще просто будет светиться. Да, просто гирлянда. Выключи, Сань, что-то прямо это аж по глазам. Жарит. Ну все, нам осталось минут еще 25. 6396, Новосибирск, наблюдаю вас. Опознанное давление 1007 гектопаскалей, 700 метров сохраняйте. Курс прямо в ГЭС. 700 метров ПВП. Сохраняем курс прямо в ГЭС. Спасибо, 06396. Левее бери курс. Так, ну нам подспрямили маленько, конечно, мы сейчас 5 минут сэкономим, это, конечно, хорошо будет. Подлетаем к Новосибирску, вот уже начинают светиться населенные пункты, наконец-то. Уже есть чему зацепиться глазу на горизонте. Вот, в принципе, у нас справа, слева, впереди, везде есть что-то светящееся, и мы видим линию горизонта. Вот. Погода, слава богу, отличная. Прям видно, как город светит в космос. По ветру тоже вроде все хорошо. До прибытия нам осталось 10 минут. 696, решите снижение для захода на посадку, и посадку на МГСе считаем в 5 минуту следующего часа. 396, снижение по расчету экипажа. Посадку с земли доложите. Если меня не дозоветесь, в ГОПВД позвоните. Снижение по расчету, посадку земли доложим вам или по телефону 396. Заходим на посадку. 6396, посадка.
Би-96, посадка. Спасибо. Ну что, друзья, полет прошел успешно. На часах 12 ночи. Летная смена у нас сегодня составила, получается, 11 часов. Вот, прилетели, все хорошо, штиль, ветра нет. Спасибо, что смотрели это видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик. Всем пока. К сожалению, продолжить путь дальше на Камчатку я не смог, и Саша полетел один. Смотрите кадры, которые он снял. Какой-то спальный райончик кемеровский. Хотя Кемерово осталось на том берегу. Прошли Кемерово, вышли из зоны. Рубеж 50 Кемеровского аэропорта. Вот у нас пошли теперь вот такие вот хвойные леса. Все, поля, болота новосибирские, томские закончились. Теперь вот такой сплошной зеленый ковер. Мы сейчас идем вдоль русла реки и идем наверх к Красноярску. Он находится где-то вон там вот. Красиво. О, здесь я гулял. Площадь. Фонтанчики. Вот мы подсели на площадке Солнечный, Красноярск. Мы, друзья, подходим к границе района Братск. Сейчас мы закончим работать с диспетчером района Красноярск и будем дальше работать с Братском. Вот, посмотрели мы в Братске вот такой вот аэродромчик прикольный, мы дозаправились. Связи сейчас вообще никакой нету, ни телефонной, никакой. Диспетчера не слышит, кое-как там сейчас докричался через соседние борта, чтобы они передали информацию району, ибо вообще связи никакой. Карманиха. До посадки Карманиха 06396. Вот все, мы вышли, друзья, напрямую. Удаление 50 километров. И осуществляем посадку в этой деревне, богом забытом месте Карманиха. Вот мы и прилетели в Карманиху. Вот такая тут людь. Корову мычат. Наконец-таки я увидел какой-то магазин и ясный свет в небе. О, буренка. О, можно, в принципе, и молока купить формал. Надо срочно уходить, погода вообще просто портится на глазах, и она в обед здесь накроет, и буквально на 2 дня. Я экстренно покидал все свои вещи, даже не умываюсь, просто практически на ходу все вещи собираю, заправляю топливом и убегаю отсюда. Вот. Так что, надеюсь, я отсюда сейчас убегу. Вот мы произвели взлет с Карманихи. Это вот такая вот деревушка, до которой идти там пипец сколько километров. Но мы держим курс туда, сейчас будем прорываться через эту низкую облачность. Но пока все нормально, вроде просветы есть. Если что, будем набирать эшелон и двигаться надо всей этой кучевой дождевой облачностью. Я не знаю, как люди здесь живут, но здесь вообще дорог нету сюда. Только какие-то такие вот проселочные, и вот ходят сюда вот такие вот баржи, которые стоят. Население, конечно, такое тоже доброе, отзывчивое. Ура, друзья! Ура! Я вышел с этого плена, немножко понервничал, но мой расчет оказался верным, потому что впереди у нас просветы хорошие, и циклон у нас остается вон у нас позади. Слава богу. Едем дальше. Вот, значит, мы потели. Слава богу, все осталось там. Мы созвонились с диспетчером, дали контрольную связь по направлению. А то здесь связи вообще никакой. Глушь просто полнейшая. Здесь болото, но я выбрал место для посадки более такое хорошее, удачное. Вот, движемся дальше. Время пути еще порядка где-то 3 часов до заправки. И дальше где-то еще часа, наверное, 3,5 до Якутска. Тут уже вон снега лежат до сих пор. Вон уже горы со снегом. В общем, дает напоминание о том, что мы уже приближаемся
к Якутии. Там-то вообще вечная мерзлота. Просто нереально красиво, нереально тишина. Мне кажется, что я слышу самого себя, свой звон в ушах. Да, здесь просто приходит понимание, что здесь просто ноги человека не бывало. В этих просто труднодоступных местах. Прилетели на частный аэродром Кяча называется. Ил-42, двухдвигательный гидроплан. Сейчас дозаправимся и летим дальше на Якутию, Якутск. А здесь тепло, хорошо прям. Итак, это у нас центр Якутска. Он такой пустой. Никого нет. Один человек он на горизонте. Покушали и теперь спать. Река Лена. Одна из самых больших. Вот такой тут ливень поливает прям. Ну, мы не стали в него заходить, лопасти стачивать. Потому что лопасть у нас точится от капли воды. Очень хорошо изнашивается, потому что вода ж несжимаемый объект. И поэтому лучшей стороной. Вон впереди у нас горы. Это дает мне напоминание о Камчатке. Так привык летать в горах, что для меня это сейчас как бальзам на душу. Поэтому с нетерпением жду, когда в них зайду. Буду чувствовать себя как дома. Просто ляпота. Хвойный лес еще на горах. Видно, как снег ложился. Можно сразу понимать, какой ветер был. Ветер у нас сегодня северо-западный. Вот там остается циклон у нас. Как раз таки сегодня погодные карты все это показывали. И по маршруту у меня все хорошо стреляло. Красиво. Подсели в такое крутое место. Превышение у нас 2200 метров. Просто идеальная площадка. За бортом 4 градуса. Солнце жарит, нереально можно обгореть. В общем, вот мы совершили посадку в Аймиконе. Вон заправили лайнер. Все баки, дополнительные канистры. Вот такой прикольный аэродром здесь. ООНовский. Welcome. Всех зовут в гости. Все, вышли с гор. Вот показалась прямая. Магаданский аэропорт Сокол на горизонте. Пересечение ВПП западнее до линии 15 будет буквально через 8 минут. И далее за той сопочкой у нас находится сам Магадан. Буквально минут 20 еще. И все. Будет посадка. 6, осью пересекаю глиссаду 800. 396 понял, рубеж 20 доложить. Рубеж 20 доложу. 396. Сели в славном городе, город-герой Магадан. Еврик стоит. Подхелиски. Там Ми-8. Сейчас за мной приедут. И поедем заселяться в хату. До скорого. Везде туман, друзья. Магадан у нас остался позади. Весь в тумане. Но мы продолжаем свой маршрут. Дальше вся береговая линия Охотского моря тоже вся в тумане. Будем лететь над белым одеялом. Просто несемся через Охотское море на полных парах, не трогая наддув. То есть не только наддув, но и обогрев карбюратора на полностью. То есть все четко и без лишних движений. И идем вот через Охотское море. У нас остается там Магадан. И все, дальше он на горизонте Камчатка. Сию мы находимся посреди Охотского моря. На высоте 800 метров. И идем со скоростью 205 км в час. Слоистый туман. Мы продолжаем движение над Охотским морем. До берега еще порядка 40 километров. Мы сейчас берем прямым курсом на Мильково. Связь по направлению есть. Самое главное, всем сейчас передали, что все хорошо.
Вот, ну сейчас главное доковылять до берега, там дальше все будет четко. Мы вылезли из туманного и горного плена. На горизонте у нас появился Мильково, вон у нас полоса видно. Вот они, наши домашние вулканы Арикагак. Корякский вон у нас в дыму, в облаках вернее. И вон на горизонте у нас Вилючинский вулкан, город, Авачинская бухта, Авачинская губа. Мы держим курс на Халатырский пляж. Прибытие у нас составляет еще 10 минут полета. Наконец-таки меня прям распирает всего. Нет слов, эмоции одни. Долгожданный момент, друзья. Снежок видит впервые Тихий океан. Ура! Мы дома. Мы дома. Тихий океан. Камчатка. Наконец-таки. Петропавловск, вернее Москва, Петропавловск-Камчатский. На этом путешествие мы заканчиваем.